Так. Виталий, добрый день. Здравствуйте. Расскажите, что происходит в Москве сейчас? То есть удалось ли уже вывести всех людей, которые остались там в метрополитене внизу? Смотрите, сейчас, насколько я понимаю, в московском метрополитене произошел инцидент. Между станциями метро, Славянский бульвар и парк культуры. Парк Победы. поезд нашел с рельс. Примерно 70 человек в последний сход, как сейчас передают э информагентство. Специализировано больше 90 пассажиров, В среднем, В основном это перевод русских ног, вертолет с переном. Порядка трех человек уже погибло. Вот. И по данным Тартаса 7 человек остаются до сих пор в Московском метрополитене под землей. Скажите, пожалуйста, что-то известно о причинах аварий? Да, по предварительным данным, причиной аварии стало экстренное торможение. Сейчас версия расходится. По одним, по одним данным сначала произошел резкий скачок напряжения на третьем пути на третьем рельсе, который пытается попасть на ТОП. А, в связи с чем а, сработала сигнализация, появилось резкое торможение, и поезд первые три вагона сошел с рельс. Если вы слышите, сейчас за а, мною прямо проезжает скорая помощь. А, а, сейчас скорая помощь 57 по всей Москве, где вы находитесь, и достаточно сильно затруднено движение. Мы, насколько понимаем там очень много сил МЧС тянуто и медиков к метро. Да, непосредственно возле метро сейчас находится более 20 расчетов скорых в несколько расчетов пожарных спасательных служб. Спасибо вам огромное.